Шма Израиль. Слушай, Израиль, Господь, Бог наш, Господь один. Благословенное славное имя, царство Его во веки веков. Любви Господа, Бога твоего, всем сердцем своим, и всей душой своей, и всем существом своим. И будут эти слова, которые я заповедовал тебе сегодня, в сердце твоем, и повторяй их детям своим, и произноси их, сидя в доме своем, находясь в дороге, ложась и вставая, и повяжи их, как знак на руку свою, и будут они знаками над глазами твоими, и напиши их на дверных косяках дома своего и на воротах твоих,